вечер, добрый вечер. Здорово. Вот он, стендап, вышел на сцену. Шутка для комиков чисто. Короче, меня зовут Саша, и я вот уже 3 года сижу в Тиндере. Не шутить не надо. Жизнь и так шутит надо мной. Я сижу в Тиндере, и однажды у меня даже был матч. Вы себе можете представить? А кроме того, она еще и первая мне написала: «Привет! Слушай, ты чисто энергетически...» Тут я думаю, блядь, вряд ли что-то получится. «Ощущаешься как сперма». Что? Я тоже? Что думаю? У нас не будет детей с тобой? А эта сука не угомонится, она продолжает печатать. Видно, в глазах много любви и жизни, но трогать все равно не хочется. Как делается сперма? Делается, да. В любви, правильно говорить. К себе. Или к отцу. Что? Я тоже не понимаю этого. Ну, не могу не сказать. И в ней полно жизни, правильно? Миллиарды. А трогать хочется? Это ты мне пишешь, сука? Я ищу ее. Я ее обязательно найду. Меня зовут Саша, и я сижу в Тиндере. И вы знаете, в Тиндере есть настоящий рейтинг людей. Ну, то есть, чем чаще тебя лайкают, тем ближе ты показываешься людям. Ну, раньше, выше в рейтинге. Ты заходишь, и там пиздецкие красивые люди. Ты думаешь, ха-ха, я в раю. Но рай быстро заканчивается. Ну, красивых людей сколько, блядь? 2? Сейчас. Они как мясо в колбасе. Случайно попали. Эту шутку я проиграл в карты. Я ее взял из истории СССР в анекдотах. Вот, быстрые, красивые люди, которых ты только свайпаешь вправо и думаешь, я в раю, быстро заканчивается. Потом ты начинаешь влево-вправо причитываться к описанию. О, радикальная феминистка, нахуй. Чего вы смеетесь? Я просто не хочу испытывать чувство вины, мне хватает. Потом ты все чаще влево, чаще и чаще. И тут начинается самое интересное. Картинки. Кто-то доходил в Тиндере до картинок. Мужики, дадим бой. Я объясню тем, кто не понимает, про что мы говорим тут. Это когда люди вместо своей фотографии ставят фотографию заката. И закат редко лайкают. Ну, очень редко. И я приближал, ее там нет. Ну и картинки это не самое страшное. Куда страшнее, когда между картинок снова всплывает человек. Человек, которого лайкнули меньше, чем ебаный закат. Это как скример ночью, а? Проснись. Может, закат не так уж и плохо. Ну еще иногда Попадаются мужики. Тоже между картинок. Я ищу только девушек там. А он явно мужик. И я думаю, кого ты здесь, сука, ищешь? И я понял. Вот этих перевозбужденных мужичков, которые в самом начале в раю перевозбудились, не успели закончить, только что 5 минут мастурбировали на закат. И вот тут настоящий живой мужик. Живой.
Будьте аккуратны, мужики. Начинаются картинки. Я еще видел, как моя подруга сидит в Тиндере. Это другая история. Сука сидит и влево. Просто вот так влево. Я говорю, ты чего, до картинок дошла? Она говорит, а это что такое? Просто каждый раз, как я кого-то лайкну, у меня точно матч. Говорю я ей. Показывай. И она показывает. Матч. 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 Я говорю, пару раз для этого влево. Она такая, влево. Матч. Я говорю, дай сюда, сука. Начал матч. Я, блядь, как в страшном сне, сука. Начинаю падать с высотного здания. И на самом верху стоят ебучие богатые айтишники. Им так похуй на меня, и мимо них так. Потом качки. Они подобрее, они пытаются мне помочь, дают руку. Но из-за этого ебаного масла, которым они обмазались для фотографий, я просто выскальзываю, блядь, у них из мягких ладошек. Вы когда-нибудь замечали, что у качков мягкие ладошки? Все тело твердое, ладошки мягкие и пися. Ну там я так летел, не разбираясь просто. В чем дело? И вот я пролетаю мимо качков, и дальше стоят накачанные айтишники. Вы спросите, почему они дальше айтишников и качков? Но они же ёбнутые, блядь. Вы видели Дурова, 100 детей, говорит? Меня друг попросил. Они точно ёбнутые. Я мимо них, и в картинке, И теперь я вот эта хуйня, которая ночью, скример. Фух. No. Играешь с огнем. И что? У меня бывают матчи, честно сказать, бывают. И я лайкаю только тех, кто мне нравится. Описание, картинка, совокупность, неважно. Но я никогда не пишу. Никогда не пишу, потому что я пиздецкий добрый. Вы спросите, а при чем тут это? А я еще пиздецкий бедный. Еще у меня лишний вес. И нахуя мне писать человеку, который мне нравится, и обрекать его вот на это? Вот зачем? Ну подумайте. Вы не понимаете просто всей глубины проблемы. За последние 3 года я полностью сменил деятельность, обеднел в 3 раза. Потерял девушку. Короче, тяжелые наркотики — это класс. Но вот я сейчас настолько бедный, что я со своим сожителем по квартире пахну одинаково. Ну и не то, что мой член, как его жопа, хотя после душа у нас 1 шампунь на 2. Да, мой член пахнет его жопой, вот настолько я бедный. Говорят, у девушек синхронизируются месячные, когда они живут вместе. Мы едим одну еду, дышим одним воздухом, чистим, блядь, зубы одной пастой. У нас синхронизировался пердеж. И если я лежу дома и хочу пукнуть, но не могу почему-то, я знаю, он где-то гуляет с девушкой. И я терплю. Вот настолько я бедный. И у меня, как у любого бедняка, есть мечта. Потому что бедняк без мечты — это кто, блядь? Мразь. Поэтому я ее храню. Я мечтаю о маленьком таком, знаете, мопедике. Просто мопед, скутер. Это пиздец как дело. Это дешевле, чем автобус, это экологичнее, чем такси. У меня только от этой математики возбуждение происходит. Ну, проблема в чем? Что я вот уже 2 года, 24 месяца, каждый месяц, блядь, собираю на свой мопед. Ну, почему ты должен отправлять ебучей хозяйки за квартиру? 2 года! 24, нахуя есть столько мопедов? Кто-то мне может, блядь? И если вы увидите меня в центре города на мопеде, рассекающем, знаете, моя мечта осуществилась. Но мне некуда ехать, вы видите, у меня палатка, блядь, сзади. Ну что, спасибо, у меня все, вы прекрасная публика. Увидимся в Тиндере. Ну что, если ты досмотрел до этого момента, спасибо тебе большое, я очень рад и благодарен.
Можешь поставить лайк, подписаться, и это поможет в продвижении видоса. А еще вдруг, если ты похихикал пару раз за эти сколько-то минут, я еще не знаю, сколько-то минут, ты можешь сделать из человека мразь. Или же, другими словами, помочь мне осуществить мою мечту, купить маленький такой мопедик. Вот, будут ссылочки в описании, там на Бусти, Patreon, всякую движушку. А еще мы с Егорычем делаем подкаст, тут видос будет. Там полуподкаст, полупересказ фильмов. Ну, там вообще жестко. Мы взлетаем, лучше заходить сейчас, чтобы говорить потом. Да я, знаете, еще с тех пор. Все, давай завязывай. Они уже уходят. Пока, хорошего вечера или дня.